Здравствуйте, здравствуйте, мои дорогие друзья! Вы на канале Иная Реальность. И я Иная. И мы всегда получаем то, чего желаем. Ну вот я с вами поздоровалась традиционно, как всегда. И очень рада видеть вас, девчонки. Сегодня особенно как-то хорошо на душе. Но это и не удивительно. Вот, мы же скоро летим в Грузию, совсем-совсем скоро наша перезагрузка в Грузии начнется. Напишите, пожалуйста, хорошо ли видно, хорошо ли слышно. Для тех, кто меня видит впервые, я организовала поездку в места силы Грузии, и мы с девчонками отправляемся. Вот очень-очень скоро уже летим. В общем-то, с 11 по 18 мы будем находиться там. И все мои завсегдатые канала, конечно же, в курсе. А если вы видите впервые, то подписывайтесь на мой канал, жмите на колокольчик. И будьте в курсе новостей. Сейчас я со всеми поздороваюсь, не могу этого не сделать. Так, кто у нас присутствует? Давайте я посмотрю. Так, Надежда, Анжела, Алена, Ольга, Елена, Майя, Ольга Тодорова. Добрый вечер, девчонки. Вот будете следить теперь за нами издалека, хотя не все. Поставьте, пожалуйста, плюсики, кто со мной, кто герой. Остальные будете наблюдать. И я сегодня вышла в эфир, чтобы сделать такой расклад интересный, я надеюсь, будет интересный, на 4 сферы жизни. Алена Либова плюсы ставит. Ура! Ура! Чувствуете мое воодушевление? Как я рада, как я люблю путешествовать. Как это супер, как это здорово. Ой, вообще, конечно, путешествия реально меняют жизнь. Если мне не верите, то проверьте, пожалуйста. Поедьте со мной, тем более это наша не последняя поездка. Меня влекут новые места силы. Так что вернусь и поделюсь своими планами на будущее обязательно. Готовьтесь. Готовьтесь, но не будем забегать наперед. Так, приступаем. Приступаем. Вы готовы услышать предсказания на 3 месяца лета? Ой, лето – это маленькая жизнь, да, кто-то сказал. Пока я с вами разговариваю, я готовлю карты, потому что так сразу начать нельзя, это неправильно. Нужно подготовиться, войти в особое состояние. Но у меня это получается делать на ходу, я хорошо это умею делать в разговоре. Вообще я человек многих дел. Я нормально успеваю делать много дел одновременно, так мне нормально живется. Поэтому не удивляйтесь, если вам кажется, что я немного не сконцентрирована на Таро. Нет, я сконцентрирована. И сейчас для начала мы найдем 4 туза. Почему 4 туза? Нравится мне делать этот расклад на 4 туза. Это мой авторский расклад. Вообще у меня все расклады авторские. Почему? Потому что тузы – это новое начало. Вот видите, нашла уже. Туз мечей. Туз мечей. Вот пусть этот туз мечей, вот, пусть он будет у нас. Меняем жизнь к лучшему. Вот такая сфера жизни. Меняем жизнь к лучшему. Он у нас сегодня первый попался. Ага, туз пентаклей. На втором месте у нас туз пентаклей вышел. И это для тех, кто рассчитывает получить прибыль летом. Ну, мы все рассчитываем, правда? Во-первых, мы что-то для этого делаем. И не что-то, а очень много. Вообще у меня на канале люди очень осознанные. Да?
постоянно развивающиеся. А вот как раз соединиться с внутренней силой поможет нам туз жезлов. Вот такая внутренняя сила на третьем месте у нас сегодня. Ну и напоследок, я-то думала, это будет на первом месте, но нет, судьба распорядилась иначе. Вы уже догадались, что у нас напоследок? Боже, боже, боже! Для тех, кто... Ну, пишите, пишите в чате. Так, я не пропустила на радостях? Боже, только не это. Я на радостях пропустила такого важного туза. Мы, конечно, сейчас просто в таком воодушевлении, столько вообще сейчас вдохновения у нас, поэтому неудивительно мое состояние, я пропустила туз чаш. И это для тех, кто ждет любви. Так, девчонки, для тех, кто ждет любви, туз чаш. Мы все надеемся на лучшее, и мы знаем, что так и будет. Потому что мы все делаем, да, для того, чтобы наша жизнь была с каждым днем все лучше. Так. Так, я пытаюсь сделать так, чтобы мне было удобно все окошечки. Вуаля. Итак, на первом месте у нас сегодня вышел туз мечей. Туз мечей для тех, кто меняет жизнь к лучшему, кто рвет свои оковы, закрывает какие-то деструктивные программы, не боится перемен, очень конструктивно мыслит, потому что мечи – это наши мысли, это наша стратегия основного удара. Вот тот, кто играет в шахматы, меня поймет. Нельзя начать игру, не осмыслив, где будет твой основной удар. Куда ты вложишь свою основную энергию? Где ты пойдешь на прорыв? Ну как? Осознайте, пожалуйста, каждый, кто смотрит и в записи, и сейчас в живом эфире, осознайте, где вы собираетесь изменить свою жизнь к лучшему, в чем, как вы себе это представляете. И сейчас 3 карты. Это будет касаться 3 месяцев лета. В течение всего лета это может у вас произойти. Первая карта покажет вам, давайте, то, от чего вам придется отказаться, если вы хотите этих перемен. Давайте посмотрим. Как говорится, в полную чашу невозможно налить ничего еще, да? Нам нужно место освободить. Так. Угу. Интересно. Смотрите, какие карты, от чего нужно отказаться. Так. Вот эта карта. 5 жезлов. Смотрите, вам придется отказаться от бессмысленной борьбы, совершенно бессмысленной борьбы. Думайте, думайте, с чем или с кем вы боретесь, куда вы тратите свои силы совершенно напрасно. Обратите внимание. Причем это мелкое, совершенно, знаете,
Очень затратное действие, но на самом деле куча, может быть, знаете, еще 1000 мелочей, которые отвлекают вас, и силы вы тратите, очень сильно растрачиваетесь на миллион каких-то ничего не значащих дел. В результате, находясь в состоянии повешенного, вы полны замыслов, идей, но постоянная вот неготовность действовать именно сегодня. Вот не сегодня, понимаете, в состоянии повешенного мы знаем, что мы будем что-то менять, у нас есть творческий потенциал, есть идеи, как это сделать. Как вам сказать, очень хорошо работает интуиция, в каком плане надо действовать, как это нужно сделать. Все до мелочей. Вообще по повешенному мы продумываем все до мелочей, но только ничего не делаем. Или, скажем так, все время не сегодня. Не сегодня. Вот из этого состояния придется выходить, дорогие друзья. И еще вот этот аркан мир говорит о том, что вы очень хорошо устроились, комфортно на самом деле. Вы не хотите лишать себя этого комфорта. У вас уже все как-то притерлось, как бы там ни было, вы себя чувствуете прекрасно на том месте, где вы сейчас находитесь. И вот или убеждаете себя в том, что все хорошо. На самом деле определитесь, пожалуйста, так все-таки менять или не менять. Вот здесь вот очень важно. По повешенному чувствуется, что с одной стороны у вас есть желание и идеи, есть как это сделать, с другой стороны комфорт свой вы ни на что не хотите променять, с третьей стороны вас уже достали эти 1000 мелочей, которые каждая сама по себе, может быть, ничего не значит. Это даже могут быть ваши мысли просто, может быть, борьба с самим собой. Но на самом деле энергия уходит стремительно. И только вам решать, как в этой ситуации поступать. Но вам подсказка, если хотите менять, меняйте. Выходите из состояния повешенного, выходите из зоны комфорта, за рамки привычного, и деструктивные программы, которые отсасывают у вас энергию, обрезаем. Обрезаем. Каждый знает, что это. Так, это то, от чего придется отказаться. А что же придется принять в свою жизнь, если вы начнете действовать? К чему вы должны быть готовы? Интересно знать? Итак, если вы сделаете первый шаг, решительный, бескомпромиссный, раз и навсегда, и только вперед, самое интересное, что войдет в вашу жизнь, к чему нужно быть готовым. Так. Отношения с королем Пентаклей. Смотрите, король Пентаклей либо реальный человек, совершенно, да, вы знаете, о ком идет речь. Если у вас есть мужчина такой вот солидный, внушительный, очень, иногда бывает он приземленным, но на самом деле также и он очень практичный. Вот. Богатый он может быть, упрямый, трудно меняющий свою позицию, но в то же время желающий покровительствовать. Возможно, это мужчина.
Возможно, это дело вашей жизни, это ваш бизнес, любое дело, которое вы сейчас загадали, например, которое вы хотите двинуть вперед, что-то изменить в своей жизни. Поэтому король Пентаклей может сейчас символизировать не персону, а то, что вы загадали, когда думали о переменах. Итак, что же войдет в вашу жизнь? Вам придется поработать очень серьезно над программой, которая, вы знаете, она вас немножко тормозит и не пускает. Это что-то из прошлого. То есть смотрите, либо какие-то хвосты подтянуть в деловом плане, вы сами знаете, то есть дальше дело не пойдет. Тут может быть договора, какие-то взаимоотношения с коллегами. Здесь очень многое нужно будет переосмыслить. И то же самое, если это персона. Это также может быть архетип мужчины. Например, ваши отношения просто к мужскому полу, тянущиеся еще из детства. Если вы загадали именно это под тузом мечей, да, то тогда думайте, возможно, вам придется поработать. То есть это пойдет вам на благо. И тогда перемены войдут в вашу жизнь. То есть, понимаете, так просто ничего не приходит. То есть первое, что вас ждет, это работа. Работа в направлении, я уже сказала, каком. Давайте посмотрим, каковы перспективы, если вы все сделаете правильно. Каковы перспективы задуманного вами события, в котором вы хотите совершить прорыв, настоящий прорыв, изменить свою жизнь, изменить себя. Ну, понятно, жизнь не меняется сама по себе. Посмотрим на перспективы. Какие у вас перспективы, если вы все сделаете правильно? Хорошие перспективы. Вы изменитесь очень сильно. Здесь видна работа над собой. Вы станете мудрее. Вот видите, качество королевы мечей, если брать ее негативный аспект, то это остренькая на язык, очень такая своенравная, агрессивного поведения, слегка эгоистичная, холодная особа. Уступит место, вот эта снежная королева уступит место вот такой замечательной королеве жезлов. То есть в вашу жизнь войдет активность. Обратите внимание, да, вы можете потеплеть, вы можете стать намного веселей, потому что здесь даже вот карта флирта такого, у вас будет энергия на то, чтобы излучать радость. И королева жезлов также говорит о статусе, о том, что вы приобретете новый статус, потому что огненная масть – это масть деловая, масть деловой сферы. Поэтому если вы загадали прорыв в деловой сфере, изменения в этой области, тоже замечательно. Если вы загадали изменения в личностном плане, это тоже очень хорошо. Вы почувствуете себя намного счастливее, это уж точно. И вот эти вот деструктивные мысли, которые по королеве мечей, как я вижу, вас беспокоят, они уйдут, они пройдут, они перестанут колоть вас, ваш разум и ранить ваше сердце. Фактически вы перестанете наказывать саму себя. Ну и, естественно, когда мы наказываем самих себя, мы также ведем себя достаточно нервно по отношению к окружающим. Так это состояние изменится. Скорее всего, у вас все получится. Судя по королеве жезлов, все произойдет наилучшим образом. И если вы загадали на туз мечей совершить изменения в своей жизни, то летом у вас есть все шансы для этого, если вы выйдете из замороженного состояния, как я вам сказала уже.
Пишите, пожалуйста, в чате, было ли полезно, потому что мы сейчас будем рассматривать сферу финансов. Туз пентаклей. Что нас ждет в течение лета? Реагируйте в чате, я буду вам признательна. Вступайте в энергообмен, ставьте лайки, комментарии пишите, под видео комментируйте. Мы сейчас должны становиться все более и более грамотными в плане энергообмена. Вселенная бесконечно справедлива. И если мы видим, что к нам идет помощь, информация, энергия, нужно уметь благодарить. Это очень важно. Итак, туз пентаклей как раз заговорила об энергообмене, да? И у нас сразу поднялась тема финансов. Подумайте о той сфере, финансовой сфере, но у вас должна быть конкретное желание. Знаете, Ольга пишет в самую точку, Алена Либова пальчик вверх, пальчики вверх пошли, молодцы, девчонки. И под видео пишите тоже, потому что чат не сохраняется. Потом, когда люди будут смотреть, они чат не увидят, а увидят ваши комментарии под видео. Поэтому пишите хотя бы несколько слов. Смотрите, туз пентаклей. Подумайте о конкретном, о чем-то конкретном. Не просто хочу денег, хочу богатства, хочу, чтобы было больше. Наметьте себе опять-таки конкретную цель на ближайшие 3 месяца. Для чего вам эти деньги, подумайте. Да? Но не деньги же сами по себе, да? Что вы хотите приобрести, куда съездить, вот, на путешествие, да, допустим, потратить, во что-то вложить, инвестировать. Конкретно подумайте об этом, а я сейчас посмотрю. Давайте такой вопрос. Что мне для этого нужно сделать, чтобы у меня появилось то, что я хочу? Интересно. А здесь вам придется, смотрите, брать всю власть в свои руки. По королеве жезлов, опять она нам выпала. Смотрите, да, на деловую сферу выпадающая королева жезлов в прямом положении, точнее на сферу финансов, ну это, в общем-то, бизнес, финансы и дела сюда же. Это очень хорошо. В прямом положении королева жезлов говорит о том, что дела будут идти в гору. Единственное, что я вам хочу сказать, перевернутая 8 жезлов, так, вот эта карта, вот, перевернутая 8 жезлов, говорит о том, что все будете, как бы не ждите подсказок. Вот сейчас не время нюхать воздух и думать о том, а как лучше и так далее. Здесь вы должны уже знать, как лучше и делать самостоятельно, свой собственный выбор. То есть это не время, когда нужно полагаться на интуицию, здесь просто нужно работать самостоятельно. Потому что по 9 чаш
такая карта здорового эгоизма, говорит о том, что вы лучше знаете, как надо, вы сами знаете, как лучше, и никого не слушайте, не принимайте советов. Они могут вам как раз-таки не помогать. Вот сейчас, на данный момент. Полагайтесь на себя. Внутри вас что-то будет вам говорить. Вот нужно делать именно так. Именно так, а не иначе. И делать. И делать. Вот здесь все карты говорят о том, что не просто сидеть, а делать. У вас сейчас, к тому же, вот на заднем плане, на обороте колоды, вот такая вот десятка мечей говорит о том, что, возможно, был некоторый застой, какой-то кризис финансов. Я здесь наблюдаю, долгое время вы были в состоянии и подвешенном, и некоторого тормоза. В общем, не шли дела. Не шли дела. Но сейчас дела пойдут, однако, не сами по себе, а потому что вы уже готовы брать на себя ответственность. Пришло время для вас. Так, мы ответили на вопрос, что нужно сделать для того, чтобы вы получили то, о чем мечтаете. Давайте посмотрим ошибку, которую нельзя допускать как раз-таки в этой области. Ни в коем случае. В сфере финансов. В течение лета, 3 месяцев. Смотрите. Одни мечи. Мечи в прямом положении. Что вам сказать? Сейчас не время спорить, не время колебаться постоянно между выбором чем-то и чем-то. Не стоит, вы знаете, слишком громко отстаивать свою позицию. Что говорит мне о том, что, скорее всего, у вас будут столкновения, и не все будут согласны с тем, как вы видите ситуацию. Но вам не рекомендуется слишком напирать. Это не пойдет вам на пользу, и в то же время окружающие не должны вас видеть как человека сомневающегося. То есть внутри вы должны четко понимать, чего вы хотите и что вам нужно, а в то же время вы должны быть достаточно сдержаны. Особенно обратите внимание на речь, на слова. Я вижу, что успеха вы можете не достичь, если будете распространяться еще слишком много о своих замыслах, о том, что вы замыслили, задумали. Если будете делиться с окружающими, будете еще слишком доверчивыми и наивными. Будьте внимательны. Не всем рассказывайте и не всем доверяйте ваши секреты. Вот это идет на финансовую сферу. Ну и давайте возьмем какой прогноз. Какой прогноз в сфере финансов, бизнеса, прибыли, либо любого дела, которое вы задумали в сфере финансов. Какие у вас перспективы, если вы учтете все рекомендации? Интересно же?
Здесь нужно выйти, смотрите, какие интересные карты. Повешенный, перевернутая карта иллюзий, и в прямом положении у вас идет 9-й аркан Отшельник. Смотрите, перспективы у вас найти свой путь, потому что вы перспективы. Вы выходите из состояния повешенного, так? То есть полная перспектива воплощения ваших идей. Единственное, что карта иллюзий, смотрите, обратите внимание, в перевернутом положении. Если вы перестанете бесконечно перебирать варианты, если вы перестанете бесконечно зависать в иллюзиях, что как-то само устроится, и тогда по 9-му аркану Отшельник у вас получится найти свой путь. У вас будет трансформация произведена опыта, потому что Отшельник – это наш духовный проводник, это наш опыт. Вы сможете его осмыслить по повешенному, переосмыслить и воплотить в жизнь. Я не удивлюсь, если очень многие из вас сейчас открывают свой бизнес, начинают что-то новое, вообще ищут себя. Вот, скажем так, как теперь мне зарабатывать? Потому что вот этот вот старец с фонарем, который ищет свой путь, свое предназначение, то, что будет приносить ему и радость, и финансы, и духовный рост, у вас получится. У вас получится, если вы выйдете из состояния иллюзий. Перспективы есть, потому что дальше выпала императрица. А императрица – это хозяйка своего бизнеса. И очень успешного бизнеса. Иногда семейного бизнеса, иногда своего собственного. В любом случае, кстати, вы можете выйти замуж и таким образом улучшить свое материальное положение, потому что по императрице это женщина замужняя. Вот. И вполне возможно, что вы встретите своего императора, который попросту будет достаточно обеспеченным человеком для того, чтобы и ваши финансовые проблемы в том числе были решены. Как вариант. Либо вы открываете свое собственное дело и становитесь очень независимой особой. Перспективы очень хорошие. Если вы не запомнили, каких ошибок нельзя допускать и что правильно нужно в этой ситуации предпринимать, пересмотрите еще раз. Пересмотрите еще раз, потому что я знаю, что с первого раза иногда не усваивается. Во всяком случае, я знаю, что многие люди пересматривают мои видео по нескольку раз. Хочу поздороваться с Милой. Здравствуйте, Мила. Догоняйте нас, пишет, что опоздала. Ничего страшного. Запись будет. А следующая наша тема – это туз жезлов. Это для тех, кто хочет соединиться со своей внутренней силой. Что значит соединиться со своей внутренней силой? Узнать свое предназначение, найти свой путь, путь к себе. Для людей духовного пути, которые всегда смотрят на звезды, задаются вопросами: кто я, почему я здесь, в чем мое предназначение здесь, моя миссия здесь, что я могу сделать для людей, для этой планеты. Если вы такой, и у вас есть свои духовные цели и вполне конкретные вопросы вы для себя сейчас ставите, опять я вас прошу поставить конкретные задачи в этом направлении. Если вы хотите обрести себя, найти свою
силу внутри себя. Это означает познать себя лучше. Давайте посмотрим, от каких иллюзий нужно отказаться в первую очередь, чтобы соединиться со своей внутренней силой. Интересно узнать? У нас всегда есть какие-то блоки, иллюзии, страхи, ну и тому подобные вещи, которые тормозят наше духовное развитие. Итак, от чего стоит отказаться в первую очередь? Знаете, так интересно. Карты все очень хорошие. Опять у нас рулит королева жезлов. Недаром у нас лето, масть огня просто на первом плане. И прекрасная карта девятка пентаклей, шестерка мечей, тоже очень гармоничная карта, и королева жезлов. И в чем же тут подвох? От каких иллюзий нужно отказаться? Смотрите. Здесь можно переоценить самого себя, свои возможности. Вот здесь человек явно, как вам сказать, да, это очень опытная, авторитетная личность. То есть по этим картам вы все, мои дорогие, действительно восхитительны, восхитительны. Но если брать негатив этого, то здесь просто не переоцените свои силы. Они у вас есть. Вы прекрасные, изобильные натуры. Вы постоянно учитесь и движетесь вперед. У вас достаточно харизмы и лидерства, чтобы достигать успеха. И прекрасный иерофант еще выпал. Знаете? То есть вы для многих являетесь наставником. Просто не поймайте звездочку, потому что аркан звезда на обратной стороне колоды говорит нам, что только вот звездную болезнь, вот этого нельзя. Вы знаете, на духовном пути, наверное, вот самое мудрое, что можно сказать, друзья, для всех людей, которые идут вперед по духовному пути. Да, это самое опасное, поймать звездочку. И знаете, что я вам еще скажу? Наверняка этим летом у вас будет чем гордиться. Наверняка этим летом у вас будут кардинальные духовные осознания и внутренние преобразования, и вы пройдете очень мощную трансформацию. Вот это точно, потому что у вас такие карты, понимаете, которые все говорят, что вы становитесь на ступеньку выше, на порядок выше. Вот только вот один нюанс. Не поймайте эту звездочку, потому что ой, это все. Это самое страшное. Услышьте меня. Перекрывается сразу сила, как только мы возносимся. Рекомендация высших сил для вас. Что вам рекомендуют высшие силы? Что они хотят вам передать? Обратитесь каждый к той системе, в которую вы верите. Назовите эту систему по имени. Может быть, это Вселенная, ангел-хранитель, Творец. Может быть, это какой-то святой для вас человек.
которому вы доверяете. Попросите сейчас, опять я вас прошу, у конкретной системы, духовной системы или духовного наставника совет, духовный совет. Каждый. Обратитесь к тем, кому вы доверяете. Итак, совет высших сил для вас. Что рекомендуют вас высшие силы? Для вас, идущих по духовному пути. И пресловутое выражение мое: поздравляю, у вас смерть. Но для людей, идущих по духовному пути, у которых, конечно, прекрасно развито абстрактное мышление, образное мышление, и мыслящих не шаблонно, не стандартно, вы же понимаете, что в данном случае смерть – это трансформация, это возрождение, да, это смерть каких-то деструктивных программ. Здесь, смотрите, здесь явно программы, тянущиеся из детства, и вам придется сделать выбор, пойти в свой страх, потому что по двойке, по карте выбора, у нас выбор есть. У нас выбор есть. Но если мы сделаем выбор расстаться с этими программами, мы изменимся навсегда. По карте смерть мы никогда не будем прежними. И нам рекомендуют полное перерождение, полный отказ от сценариев, из которых мы уже выросли. Любые сценарии, детскими сценариями могут быть... Это любые программы из прошлых воплощений, из детства, просто отжившие программы, из которых мы выросли. И здесь от нашего выбора будет очень многое зависеть. Видите, высшие силы нам предлагают сделать свой выбор. На обороте колоды колесница, которая говорит о том, что продвижение, которого мы можем достичь в этой области, будет колоссальным, стремительным, мощным. Преобразования пойдут стремительно, и вы знаете, эта колесница – это еще и карта постижения нового. Как бы новая информация хлынет. То есть, если был, например, в какой-то момент застой, ну, мы всегда чему-то учимся, да, но бывает так, что не особо активно. Бывает так, что в нас даже и не лезет ничего новое, потому что нужно трансформировать себя, да, освободить место, как бы, да. Вот, поэтому здесь у вас только ваш выбор решает, насколько вы далеко продвинетесь. Сейчас высшие силы дают вам шанс сделать этот выбор. Но я вам хочу сказать, по карте смерть тоже это будет очень быстрые перемены и очень быстрая трансформация, поэтому не зависайте в этой ситуации, будьте смелей, потому что не пропустите свой шанс. Мы иногда медлим, и потом просто, знаете, жизнь она циклична. Мы просто уходим на другой виток, и этот виток может длиться еще 12 лет. И 12-летние циклы никто не отменял. Если сейчас перед вами такое открывается, то сдавайте ваши экзамены, потому что по карте смерть мы сдаем экзамен. И шанс такой не каждый день.
Хорошие у вас перспективы. Здесь я вижу, и король Пентаклей подтверждает то, что у вас будет реальный результат, вам будет чем гордиться. Но не возгордитесь, как я сказала уже. Хорошо. И какие же перспективы в этой области для вас в течение лета? Если вы прислушаетесь, конечно, к рекомендациям. Да. Аркан сила. Здесь самый главный аркан. То есть с вами прибудет энергия, сила. Вы сможете проработать свое прошлое. Паж жезлов, вы перестанете быть новичком в определенном смысле. У вас появится энергия более зрелая. И на прошлое вы посмотрите совершенно с новой точки зрения. Вот недаром здесь вышла шестерка чаш. Это трансформация каких-то деструктивных программ из прошлого. То есть получится преобразовать эти программы. С ними, правда, придется повозиться, поработать, на них придется пристально обратить внимание. Но по аркану сила, я вам хочу сказать, туз жезлов и аркан сила. Перспективы прекрасные. Дорогу осилит идущий. Ну что ж, пишите. Пишите, что вы проживаете, что почувствовали вы, пока я вам рассказывала. И у нас последний туз чаш, и это для тех, кто ищет любовь. Ну что ж, такая вот приятная тема напоследок. Для тех, кто ищет любовь. Вы знаете, что нужно прежде всего быть достаточно открытыми, да, позитивными, энергетически такими привлекательными, да, для того, чтобы в любви все ладилось, все было хорошо, обаятельными, жизнерадостными. Это важно. Вообще желающими что-то построить, да? Давайте просканируем ваше состояние на настоящий момент. Насколько вы готовы встретить вашу любовь? Если у вас уже есть любимый, в любом случае посмотрим насколько вы гармоничны сейчас, чтобы выстраивать отношения, да, с вашим любимым человеком. Так, дамы, здесь есть над чем работать. Так, вот такие карты я достала. Так. Итак, первая карта, я ее достала первой, это рыцарь чаш перевернутый. Как раз рыцарь чаш – это карта любовного флирта, ухаживаний, каких-то знакомств. Как-то на легкий флирт вы пока не готовы. Вам хочется серьезного отношений, потому что идет, видите, рыцарь Пентаклей. А рыцарь Пентаклей, вам хочется встретить человека, готового не просто пофлиртовать, а что-то большее.
Потому что, скорее всего, я вот вижу здесь восьмерку чаш перевернутую. Вам не хочется повторить опыт предыдущий, когда вам пришлось покинуть какие-то отношения. Скорее всего, вы сами их покинули, и вы не готовы уже повторять ошибки прошлого, потому что восьмерка кармическая карта, и она нас отсылает в наше прошлое. В то же время, знаете, ваше прошлое стоит как бы у вас перед глазами еще. То есть вообще-то вам бы стоило подумать о совершенно свежих отношениях, но еще опыт прошлых отношений накладывает на вас отпечаток. Он как бы идет впереди вас. Вот почему рыцарь чаш перевернутый, потому что, ну, как-то еще не отболело, вы знаете, как-то еще не отстрадали вы до конца. И даже если отношения уже давно-давно завершены, какой-то осадочек все-таки еще остался. Повешенный перевернутый говорит о том, что мозгами вы понимаете, что надо идти дальше. Но, знаете, мозгами вы понимаете, а ноги пока не ходят. Вот, поэтому вот прямо броситься во все тяжкие, пока вы еще не особо открыты. Но в мыслях идет очень интенсивная работа. Вот здесь, вот эту стадию, я вам хочу сказать, ее стоит не торопить. Я не советую вам торопиться, потому что уж если что-то нужно проработать, если что-то нужно переосмыслить, значит нужно. А если не готовы вы пока флиртовать и впускать кого-то в свою жизнь очень быстро, да, и очень активно, значит не нужно. Значит, так должно быть, потому что здесь я вижу, что и страдали, и болели, и тщетные какие-то были усилия, карты, все говорят о том, что подошла к концу какая-то история, и какой-то осадочек остался. А перспективы прекрасные, потому что на обороте колоды аркан умеренность, а это целительский аркан. Это говорит о том, что вы стремительно исцеляетесь. По девятке пентаклей вы сейчас наполняетесь энергетически. Просто пока вы не готовы еще дарить себя, раздавать себя. У вас еще пока идет исцеление и набор энергии. Вот сейчас на этом нужно и сконцентрироваться. Поэтому перспективы для любви каковы? Вы можете встречать ухажеров, потому что все-таки рыцари – это флирт, это внимание, это знаки внимания со стороны разных мужчин. Вы будете перебирать и смотреть, какой типаж вам больше сейчас по душе. Скорее всего, кстати, и типаж мужчины может измениться. Для вас привлекательный типаж. Может быть, будет другой. Ну, естественно, вы же трансформируетесь сейчас и сами находитесь в поиске себя. Давайте посмотрим, каковы перспективы для вас. Познакомиться с человеком, с которым отношения могут перерасти в серьезные в течение лета. Вы знаете, скорее всего, будут знаки внимания, я здесь не вижу. Вот рыцарь Пентаклей вышел, говорящий о каком-то интересном знакомстве. Скорее всего, будет контакт с каким-то мужчиной. Вполне возможно, что
Вы обратите внимание на какого-то человека в течение лета. Но я не вижу, чтобы в течение лета завязался какой-то роман серьезный, да, или отношения, которые приведут непосредственно к свадьбе. Ну что ж, это и хорошо. Вы должны сейчас набраться энергии, созреть. Мы сейчас поедем вот с девчонками в Грузию. У нас перезагрузка женского аспекта состоится. Вот. И мы откроем новую страницу в нашей жизни. Уверена в этом. Вот. По императрице нашей любимой. Попадают карты прекрасные. Сами выскакивают. Аркан влюбленный, императрица. Только начала говорить про Грузию. Вы знаете, обязательно следите за нашими репортажами. Уверена, будет интересно. Не знаю, какой будет интернет. Но будем стараться выкладывать, рассказывать. Так, Ольга пишет: Инна, сказанное вами очень ценно, благодарю. Алена пишет: очень интересно. Так, у меня такое чувство, что вы читаете мою жизнь. Это потрясающе. Не просто все точно, а очень-очень точно. Но, Алена, ну, уже, понимаете, вы поймали вот этот вот канал, то есть через меня именно для вас, видите, идет информация. Каждый должен найти для себя по душе человека, через которого будет получать подсказки от Вселенной. Мы должны обязательно помогать друг другу. Я вам благодарна за обратную связь. Ну что ж, ровно час я в прямом эфире давала вам подсказки. От души благодарю вас всех за то, что вы были со мной на канале «Иная реальность». Ведь я иная, и мы всегда получаем то, чего желаем. А я желаю, чтобы этим летом все было для вас максимально благоприятно. Сбылись только самые хорошие мои прогнозы, чтобы вы во всем продвинулись, успели отдохнуть, и поработать, и заработать, и просто наполниться энергией этого лета, запастись этой энергией на весь год, оздоровиться, побыть с любимыми, с друзьями, с семьей. Лето – это маленькая жизнь. Благодарю вас, мои родные. Приходите ко мне в гости еще и еще, снова и снова. До скорых встреч. Пока-пока.